О Марке, да. До сих пор, сколько дней прошло, поверить невозможно. Невозможно и не хочется, и без слез об этом подумать. Тут мы сидели, тут Марк, и всех, кого назвал Миша, и кого не назвал. Это какая-то была семья. Марк умел объединить. Он ушел и растворился, и остался. Сначала Ютин, а теперь, так сказать, все это понимает Олежек. Ну, наверное, это в память Марку. То, что его дело не ушло. Появляются новые поэты, взрастает. И поэтому этот день, как память Марку, я рада, что я с вами. Что дальше я должна говорить? Я уже все сказала. Читай свое. Читай свое. Пусть будет легкая дорога. Это уезжал мой руководитель моей диссертации с семьей в Штаты. Останьтесь там, где родились вы. Здесь ваша жизнь, работа, дом. Не покидайте ваших близких и не забудьте нас потом. В чужом заманчивом далеко жизнь представляется простой, и страхи гонят вас ко взлету вслед за зовущей мечтой туда, где дразнятся от остатком и дом чужой, и стол чужой, где незнакомые порядки, а ты один, хоть волком вой. Там все устроится, конечно, дадут вам вдоволь на житье, но печали от вас под вечер та мысль, что все здесь не свое. Приснится вам знакомый город, а жизнь потребует от вас воздвигнуть новые опоры, и вы опять дадите класс. Так поезжайте, с Богом, удачи вам и в добрый час. Пусть будет легкая дорога. Но вы не забывайте нас. А это, когда они опять уезжали, Анатолий Сергеевич и Раиса Лазаревна. Прощаемся, пора. Подведена черта, и кажется, что жизнь вся прожита. Вчера оставлен вами дом, где прежде щебетала детвора, и каждый шорох был знаком. И грусть о том терзает душу, что не бывать вам снова в нем, не выплеснет теперь волна назад на нашу сушу, ваш новый дом на берегу другом. И пусть он будет полной чашей, а в нем покой и благодать, согрет теплом, заботой вашей он сможет вам в пути уставшим приютом долгожданным стать, умерить тяготы упавших забот и бед на плечи ваши, надежды сможет оправдать, и жизнь наладится на пять. Еще или хватит? Я могу. Сейчас. Прощание. Оркестр в пламень, а то в лед бормочет пиковая дама, а Лиза любви поет такими близкими словами. И соприкосновение рук, волнением взорвано дыхание, и сердце друг. Дробный перестук не запланирован заранее. Добром смогла вознаградить, спасибо ей, седая фея. Но рвет связующую нить, спешащая к метро аллея. Дрожал неоновый закат, кипели белые сирени, благословлял весенний сад, прощание под своей сенью.